Снова здравствуйте. И опять мой экспонат не дает мне спать спокойно. В общем, начал зависать клапан на третьем цилиндре. Не отжимается до конца пружина. И из-за этого потом вот на холодном двигателе, я заметил, такое происходит. Выскакивает штанга из этого толкателя регулировочного. Вот. Ну и начинает клинить двигатель. Вообще, короче, завести нереально. Если там и схватывает, начинает чмыхать обратно в карбюратор, потому что клапан впускной, получается, он открыт постоянно. Вот. Ну, короче, сейчас буду рассухаривать его сначала. Посмотрю, может получится его не снимать, может там что-то с пружиной, не знаю. Вот, сейчас сниму ось, коромысел. Ну, сейчас все посмотрим. Ну вот, снял я ось, коромысел. Но здесь все хорошо работает, все эти коромысла хорошо двигаются, все смазано. В общем, сама ось тоже ровная. Каналы вроде не забиты. Вот. Ну, возможности продуть нет у меня их здесь. Машина тупо просто, я приехал, поставил ее, и все, и она на следующее утро не завелась. Мороз был не сильный, 1 или 2 градуса. Вот. Двигатель 402 у меня, если еще кто не понял. Вот. Но здесь сам клапан, он как бы поднимается, ну медленно, я не знаю, может там колпачок этот маслосъемный на клапане подпускал, и там что-то залипло. Не знаю, сейчас будем рассухаривать. Так, вот я его рассухарил. У меня приспособа вот такая. Жигулевская, видимо, 2107. Вот так вот она ставится. И с одной рукой неудобно. Ну, в общем, нажимается и вытаскиваются вот эти, которые держат его сухари. Вот. Ну а клапан этот стоит мертвый, здесь вообще ни взад, ни вперед. Не знаю, сейчас колпачок сниму, посмотрю, что там под ним. Наверное, придется снимать головку все-таки. Да, перед тем как рассухаривать, второй, третий поршня в верхнюю мертвую точку. Вот так, ну сейчас сниму колпачок маслосъемный, посмотрю, что там. Так, ну под колпачком вот такая вот херня, грязь. Не знаю, когда ставил их, вычищал все, конечно же. Сначала думал, стружка металлическая, испугался, но нет. Грязь, она такая вот, как липкая, как пластилин. Ну, ее немного, в принципе. Но для того, чтобы заклинить клапан, я думаю, хватило его. А может и не из-за этого. Клапан мертвый стоит вообще, не шатается. Сейчас попробую, не знаю, немножечко ударить по нему, чтобы он просел вниз. Колотил я его, в общем, туда почти полностью. Идет туго очень. Молотком по нему даже. Вот он на месте стоит. Даже не знаю, как бы теперь вытащить оттуда. Придется голову, видимо, снимать, выбивать, чистить, смотреть. Ну, грязь быстрее всего какая-то попала. Может, нагар. Вот. Ну, хорошо не разбила, хоть эту штангу не сломала. Читал в интернете, у людей штанги ломает. Вот, так что пока
малыми потерями. Так, ну, короче, пытаюсь разработать его. Залил туда ВДшки. Больше ничего нету подходящего здесь под рукой. Вот, ну, пытаюсь его разработать. Сейчас вот одел колпачок этот, который, как он называется, стопор. И молотком вот туда забиваю. Потом монтировочка такая. Монтировкой упираю. Сейчас вытирать. Монтировочку упираю и вытаскиваю его. Но вот мне приходится как бы довольно-таки сильное усилие прикладывать. Вот, ну вроде начал как бы под конец легче выходить он. Вот, монтировка такая как бы с полметра. Приходится давить хорошо, но голову снимать вообще не хочется. Тем более гнать в гараж машину. Там ее тоже просто так не закатишь. Нашел я виновника торжества. Вон она, грязь. Не знаю, может нагар какой-то попал как-то туда. В общем, оно такое липкое. Сейчас как бы настроить. Вот. Просто так даже не сдерешь его. Как я же говорю, пластилин. Ну, нагар быстрее всего. Как-то попал он сюда, в седло. Буду его сейчас обчищать. Ну, ГДшка реально помогает. Уже клапан начал легче ходить. Я его молотком туда забиваю. А потом монтировочкой обратно вытаскиваю. Вот. Просто здесь придерживаю, молотком постучал, он сел. Монтировкой поддел, поднял, ВДшкой полил. Вот, ну и начинает ходить, я же говорю, вот начала грязь вылазить с ним какая-то. Сейчас, может, и очищу даже, обойдусь без съема башки. Друзья, ну вот что у меня получилось. Оживил я клапан этот. Нагара практически на нем уже не остается. Я заметил, когда вот его тянуть, если, допустим, я его сюда забивал молотком и потом поддевал монтировочкой, вытаскивал. Как бы там что-то оставалось, я чистил, ну просто перчаткой. Вот, обчищал его, опять вниз забивал, поднимал. Вот, ну, как-то по чуть-чуть выходил этот нагар оттуда. Я заметил, больше его оттуда цепляется за клапан. Если вот как бы с одной стороны тянуть, прижимаю, вот, например, в эту сторону тяну, вот он так туго идет, и тогда на нем вот она вылазит эта грязь еще. Ну, в принципе, обчищается легко. А, да, я еще поливал сначала ВДшкой, ну не ВДшкой, какой-то маноловской, что ли. Потом вот так она у меня закончилась вот таким каким-то лубрикантом там, не знаю, даже не русский какой-то. Вот, прямо туда поливал на этот, на втулку. Ну, в общем, понятно, да? И вместе с ней вот это дело все забивал, расковыривал. Вот. Ну все, клапан разработался. Сейчас, может, еще немножко он цепляет, еще чуть-чуть я его подчищу. И все, буду ставить пружину, регулировать клапана. Так, ну все, клапан работает. От руки опускается, поднимается. В принципе, сам не падает, ну, это даже хорошо. Не придется ничем подпирать. Можно ставить теперь сальник. Немножко маслом здесь смазал. Здесь надо смотреть, да, аккуратно. Вот здесь клапан тоже маслицем чуть-чуть смазать, потому что здесь кромка острая под сухари. Вот, так. Я это делаю головкой на 14. Так вот. И набиваем молотком. Так, все, сальник на месте. Я когда начал набивать, он, получается, ну, кромка осталась в сальнике. Цилиндр же, поршень верхней мертвой точки. Ну, я вот здесь поддел ножом эту закромку, и он нормально отсюда вышел.
Так, теперь пружины. Ну и все, и можно засухаривать его.